Лезгины действительно один из самых свободолюбивых, независимых и гордых народов Кавказа. И это исторически подтверждено. Почему лезгины – символ независимости? Никогда не были полностью подчинены ни арабам, ни персам, ни русским, ни тюркским государствам. Не удавалось полностью подчинить и ассимилировать лезгинский народ. Даже во времена Российской империи и СССР лезгины сохраняли свою самоорганизацию, язык, горскую честь и уклад. 2. Богатая традиция сопротивления. Один только Хаджи Давуд – символ антишахского восстания и независимости Южного Дагестана. Лезгины участвовали в движении имама Шамиля, но всегда имели собственную автономную позицию, не растворяясь в чужих идеологиях. И в 20 веке, и в 1990-е лезгинские активисты отстаивали право на сохранение языка и культуры, несмотря на давление сразу с двух сторон. Народ свободных личностей. У лезгин нет традиции слепого поклонения власти, как у некоторых других. Уважение к старшим и старейшинам, да, но личная честь и свобода выше страха. В лезгинской культуре высоко ценится независимость, ум, справедливость, слово чести, язык и культура, живые вопреки всему. Несмотря на давление и ассимиляцию, лезгинский язык не исчез, а наоборот сейчас возрождается. Школы, песни, фильмы, театры, YouTube-каналы. Лезгины передают традиции от оружейного мастерства до поэзии и танцев из поколения в поколение. Почему это важно? Потому что автономия духа – это не просто история, это ответственность. Быть лезгином значит не бояться говорить правду, помнить свои корни и достоинства.